приехали вот в этот комплекс. Здесь тоже есть квартира в рассрочку. Наши гости пока заходят, а я вам хочу показать территорию, прежде чем зайду домой, в квартиру. Здесь вот все так чистенько, аккуратненько. Бассейн, наверное, уже сливают. Здесь у нас подъездик. А, нет, бассейн еще работает, пардон. Вот, здравствуйте. Сейчас мы зашли. Здесь у нас фитнес-зал. Сейчас мы пойдем и посмотрим. Бассейн заработал. Посмотрите, как красиво бассейн работает. Здесь у нас фитнес-зал, сауна, хамам. А сейчас мы пойдем в квартиру.